вопрос. У нас просто на связи Лауринас Касčiūnas, это депутат Сейма Литовской Республики, который сегодня, как раз эта новость для нас, обратился к Дмитрию Разумкову, спикеру Верховной Рады, с обращением в поддержку телеканала АТР. Здравствуйте, Лауринас. Здравствуйте. Мы очень рады вас слышать. Меня зовут Айдер Маждабаев, я замдиректор этого канала. И я говорю от себя, от всего нашего коллектива и от всех людей, которые нас смотрят, абсолютно всех. И нас смотрит весь Крым, и звонят люди из Крыма, и плачут, и переживают, и так далее. Я очень благодарен вам за вашу поддержку нашего канала. Спасибо вам. Мне тоже очень приятно вас слышать. Лауринас, почему вы, будучи депутатом, да, дружественной страны для Украины, но все-таки другой страны, Литовской Республики, решили поднять свой голос в защиту канала крымских татар? Знаете, может, и мою историю. Я в прошлом году был один из двух инициаторов, чтобы литовский парламент признал все депортации крымских татар геноцидом. И это мы сделали в нашем парламенте. И я сам чуть-чуть работаю по международным отношениям. Я глава группы дружбы с Украиной сейчас в нашем парламенте. Так, об этом надо думать, и я думаю об этом. И, конечно, реагирую на всякие актуалии. И, конечно, мы понимаем всю ситуацию. Ситуация очень сложная. Мы читаем документы, мы читаем европейские резолюции. Там очень четко написано в 2016 году в Европейском парламенте принята резолюция, где надо выдержать как-нибудь, чтобы АТР-телевизия была и дальше транслировала свои программы, потому что это уже поддержка всей вашей культуры. Так я узнал чуть-чуть ситуацию, что проблемы с лицензией. Всех деталей не знаю, но если уже есть такая ситуация, и идем к ситуации, где уже может закрыться телевидение, это уже нехорошо, плохо, и надо делать всякие решения, и мы это делаем такими письмами, которые я написал. Я сразу могу сказать, что в начале марта в Европейском парламенте будет тоже мероприятие для Украины, и там лидирующие люди, это наши европарламентарии, Андрюс Кубилюс, я уже с ним тоже говорил, и они тоже будут об этой проблеме говорить, и поднимать этот вопрос. И думаю, что как-нибудь, может, будет реакция из официальных лиц и Украины, и может, Европейская комиссия должна решиться как-то помочь, чтобы канал доработал. Будем действовать, посмотрим. Не все просто, конечно, это решение национальное больше, не международное, но все равно надо действовать. Лауринас, да, и, конечно, я знаю, все мы знаем о том, что вы были одним из авторов резолюции Литовского Сейма о признании геноцидом депортации крымских татар. Это, безусловно, важнейшее событие для нас. Вторая страна по счету Латвия и Литва была, кто признала депортацию геноцидом. А скажите, пожалуйста, какая-то реакция, ваше письмо дошло, есть какая-то реакция уже на него или нет пока от спикера Верховной Рады Украины Дмитрия Разумкова? Я надеюсь, что письмо уже дошло. Конечно, реакцию еще через пару часов, может, иметь было бы сложно. Но я думаю, что мы будем спрашивать, как там ситуация. Я информировал и наше посольство, что я выслал такое письмо. И посмотрим как-то, я думаю, что мы надеемся получить ответ. Лауринас, я благодарю вас за то, что вы сумели включиться в наш эфир, благодарю вас за ваше заявление, за вашу позицию в отношении крымских татар и Украины, и в поддержку Украины неизменную. Если будут какие-то новости, и вы будете иметь что нам сообщить, я вас прошу, звоните, пожалуйста, мы сразу включим вас в эфир телеканала АТР, в эфир марафона Save АТР, который мы сейчас ведем уже практически вторую неделю. Спасибо вам огромное. Спасибо, держитесь, мы с вами. Всего хорошего.